Да, с вами снова Сений. Это мое новое видео на канале Сений Летсплей. Сегодня мы будем играть в игру под названием Метель. Давайте начнем мы с салом. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Вот такая история. Фу, давайте начинать. Ой. Реклама. Я думал, ее не будет. Давайте. Я об этой игре слышал. Так. Как в истории говорилось, мы появились реально в клетке. О, так, тмычка. Наверное... Нужно выбираться отсюда. Да сотый, конечно. Блин, ребята, извините, мне лагает, конечно, но ничего, справимся, я надеюсь. Тут кейс какой-то заперт. Опа-на. Молоток сразу. Гаечный ключ. В тисках. Ну-ка. Ничего. Кина. Пидора. О, так, это что? Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Одна дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела меня в комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Мы видим тут какой-то ключ. Наверное, надо... Твою же мать! Естественно. Что делать? Клетку? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Окей. Эта игра, то что надо все сразу закрывать, чтобы ни единого примешания меня не было вообще. Чтобы увидели его. Я просто увидел некоторых ютуберов. О, приветики. Пистолетики, ёбаные. Так, погоди-ка. Что-то здесь не А в так. смысле? Что так? Видимо, показалось. Ну, естественно. Так, ключ, наверное. Отсюда. Ну да. Так, изолента. Подожди, пароль — это север. 9, 6.
9, 6, 3, 8. 9, 6, 3, 8. Опа. Чё? О, включилось. Сколько я говорю там? 9, 6, 3, 8. Так. Девять, 6, 3, 8. Ой. 9, 6, 3. Сработало? Есть! Открываем дверь. Еще какая-то комната. Тапочки. Опа, на. Рукоятку я уже знаю. Куда? Вот сюда. Есть! Сюда просто. Наверное. Нет. Сюда. Монтировка. Подожди. Ага, ладно. Опа. И сюда уровень. Сюда! Часть кирки. Окей. Нашли. Черт! Что это за шум? Да черт, еще тот свертка. Давай быстрее все выключай. Закрыть панель. Выключить. Фух. Сори за сопли, конечно, чуть приболел. Давайте, я надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Это соль тоже хорошо лагает. Видимо, показалось. Телефон тут слабенький. Так. Окей. Вырубай. Часть кирки. А закрыть нельзя. Теперь у меня есть кирка. Так. Что это за шум? Нет, быстрее. Успел, капец. Он принес мне инструмент. Так. Так, погоди-ка. Угу. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Показалось. Показалось, да. Ай, ладно, ребята. Давайте я, получается, на самом интересном моменте
тогда включусь. Ой, ребят, сори, конечно. Лагает очень жестко. Давайте я отключусь пока. Да блин, на самом интересном моменте включу. Поэтому еще не конец. Короче, ребят, я уже сбегаю. Я тут открыл, короче, проход. Давай, быстрее. Давай. Сбегаем. Давай быстрей. А ну, живо открывай дверь. Пошел в пень, я открою. Быстрей. Давай же, давай. Сейчас, давай, вставляй. Быстрей. Все, ну довольно-таки такой хороший, длинный дисплей. Давай быстрее, сучка. Где ты, черт возьми? Пошел в пень, я сбежал от тебя. Лох тупой. Быстрее, давай спускайся. Будь ты проклят! Сам. Давай. Быстрее. Не понял, что туда. Он хочет. О, что это? Есть! Офигеть, ладно. Ну, мы, получается, выжили. Всем спасибо за просмотр. В следующей серии будем проходить друг друга. Всем пока. Пока.